Она сейчас рухнет. Отдыхать спортсменов научи. Сколько для себя интересно. Я его не вижу. Это вот и здоровье. Аргун. Это сын на добрый год. Аргун. Здесь творит себя человек. Аргун. Это дружба навек. Я ее нашел, как вы меня просили. И какой же прощальный костер без танцев? Ребята, а слабо здесь, прямо возле костра, устроить дискотеку? Тогда слушаем музыку и танцуем! Шань, давай с тобой. Тогда слушаем музыку и танцуем. Саня, идем. Смотри, как грохнется вот так. Почему тебе только нравится какая-нибудь разруха? Вот тебе. Один дот. Алена танц. Ребята,